Февраль. Глухозимье. Куда ехать в это время года? Снега по колено, идти далеко тяжело, и не везде проедешь на машине. Лед толстый, бурить устанешь. Кого ловить? Почти вся рыба в это время неактивна. Но есть один скользкий вид, который как раз сейчас клюет после нереста, и печень которого считается деликатесом, надо сказать, заслуженно. Февраль стараюсь посвятить налиму, оставляя на время в покое судака. Больше всего мне нравится ловить налиму на стук. Можно поставить и жерлицы. Ловлю на небольших реках, где всегда лед не такой толстый, как на водохранилищах, и снега почти нет. Но учтите, течение подмывает лед и образуются промоины. Особенно опасны промоины, скрытые под снегом. Каждый свой шаг надо проверять пешней. Замечено, что на стук налим клюет крупнее, чем на жерлице. Клюет не каждый день. Выходы бывают, как у судака, на 15-30 минут, а потом опять тишина. Главное – это найти тропу налима, тогда будешь с уловом. Вот таких ёршиков я наловил для насадки. Вот здесь такие очень хорошо клюют. Еще по дороге куплю червей. В этом году мне пришлось искать новые места. Первый выезд я прошел ночью более 10 километров, прежде чем нашел подходящее место и увидел первую поклевку. В качестве насадки использую живца и червей. В основном клюет некрупный налим, 400-700 грамм. Чтобы поймать в Подмосковье налима более килограмма, нужен не только опыт, но и большая удача. Налимы весом более 2 килограмм – это вообще большая редкость. Утренний налимчик. Грамм 500-600 на жерличку. За ночь чуть приморозило, а потом насыпало снега. Сейчас около 0 градусов, но промоины, как мы видим, чуть-чуть уменьшились. Конечно, это обманчивое впечатление, там корочка слабенькая. Вот. Но, по крайней мере, основной лед сильнее не размыло. Делаю небольшой крюк. Напрямую, вот здесь вот еще старые следы, понятное дело, идти уже нельзя. Семь часов, первая поклевка. Такой вот налимчик хороший. Здоровый. Кило, наверное, килограмм 1,5. Сейчас взвесим. Что ж ты не вертись. Кило 350. Налимчик хороший. Вот итог сегодняшней рыбалки. Один на кило 350, 1 грамм, наверное, 600-700 и грамм 400-500.